Стук в подвеске при проезде неровностей дороги. При достижении пробега 60 тысяч километров возможно появление стуков и скрипов в подвеске автомобилей Cayenne. Также возможна плохая курсовая устойчивость, особенно заметна при езде по дороге с колейностью. Износ втулок переднего стабилизатора. Стук, появляющийся в основном в передней части автомобиля при проезде мелких неровностей дороги, скорее всего связан с износом втулок переднего стабилизатора. В процессе эксплуатации в соединении стабилизатор-втулка крепления появляется зазор, вследствие чего стабилизатор начинает стучать. Данная неисправность устраняется заменой втулок стабилизатора. На автомобиле Cayenne одна втулка состоит из двух частей с фиксаторами. На снятом стабилизаторе части втулки плотно скрепляются, далее стабилизатор устанавливается на подрамник автомобиля и притягивается кронштейном с помощью болтов. Износ цилиндблоков передних нижних рычагов. Также проявление глухих стуков в передней части при проезде неровностей дороги говорит нам об износе цилиндблоков передних нижних рычагов. Достаточно просто определяется при диагностике ходовой на подъемнике. Устраняется путем замены цилиндблоков на снятом несущем рычаге. Неисправность рычагов задней подвески. При движении по дороге с колейностью возможно проявление нестабильной курсовой устойчивости. Чтобы определить причины проявления данной неисправности, необходимо осмотреть рычаги задней подвески на наличие отслоения цилиндблоков от корпуса рычага. Если сильное отслоение цилиндблока обнаружено, то рекомендуется замена рычагов задней подвески в сборе с цилиндблоками. После выполнения работ по замене рычагов подвески необходима регулировка углов установки колес.